Виктор и Татьяна, посмотрите на ваших гостей. Все они улыбаются и радуются, потому что в наших сердцах сейчас царит и безраздельно властвует простое чувство – радость, чистое и искреннее. Мы радуемся за вас и волнуемся вместе с вами, потому что отлично понимаем, какой значимый, ответственный и судьбоносный день наступил в вашей жизни. В этом мире 7 миллиардов человек. Так подумайте, какова же вероятность с математической точки зрения в таком количестве людей найти друг друга? Она ничтожно мала. Но мы видим двух красивых людей, которые смотрят, не отрывая глаз друг от друга, и понимаем, что это любовь. Самое обыкновенное чудо, самое обыкновенное волшебство. Витя, Таня, впереди у вас долгая и счастливая жизнь. Впереди мечты и свершения, взлеты и падения, победы и, как на ринге, поражения. Будет все. Поэтому отныне вы должны четко понимать, что с этого момента вы в ответе не только лично за себя, но и за свою вторую половину, которая сегодня соединяет с вами свою жизнь и свою судьбу. Поэтому в присутствии ваших родных, близких, друзей я просто обязана спросить вас, с открытым ли сердцем, по собственному желанию и с доброй ли волей вы заключаете этот союз? Вы, Татьяна? Да. Вы, Виктор? Конечно, да. Тогда прошу вам дать нам обещание. Виктор, берешь ли ты Татьяну в жены? Обещаешь ли ты ее любить, оберегать, чтить и защищать ее, быть верным ей во веки веков? Да. Татьяна, берешь ли ты в мужья Виктора? Обещаешь ли ты любить его, оберегать, чтить и защищать его, быть верной ему во веки веков? Ответьте, Веста. Обещаю. Если здесь присутствующие люди, знающие причину, по которой этот юноша и эта девушка не может быть вместе, скажите сейчас, ибо умолчите навсегда. Ну что же, нет таких людей в зале, поэтому я прошу, чтобы вы встали друг против друга и крепко взялись за руки. Потому что сейчас из глубины души, от чистого сердца, мы услышим клятву наших молодых. Любимый мой, родной мой, ты мой самый близкий человек, ты любовь всей моей жизни, ты все для меня, весь мой мир, моя половинка, ты мое прошлое, мое настоящее, и главное, ты мое будущее. Я всегда, и даже когда мне было 13 лет, мечтала выйти за тебя замуж, родить тебе детей и прожить с тобой всю свою жизнь. И мечты сбываются. Я так счастлива, что ты мой теперь навсегда, а я твоя навеки. I'm not worth staring at for your own joy and sake. Любимая, хочу сказать тебе о том, что я очень сильно люблю тебя. Ты для меня самая лучшая, нежная и родная. Ты та, которая нужна мне, без которой я просто не представляю свою жизнь. Хорошо зная тебя, уверен, что ты будешь прекрасной женой, хорошей хозяйкой и очень заботливой мамой. Мы станем идеальной парой, большой и дружной семьей. Я уважаю тебя за то, что ты очень открыта для меня, за то, что с первого дня нашего знакомства и до сих пор ты хранишь мне верность, не дав хоть на раз усомниться в этом. Я клянусь бережно заботиться о тебе, делая тебя самым счастливым человеком на земле, а в трудные минуты всегда быть рядом. Я верю в судьбу, и я очень благодарен ей за то, что она еще в школьные годы свела нас с тобой.